Друзья, всех приветствую. Вот такой вот нож готов для заказа. Нож Широбис. Клиночек выполнен из алмазной стали. Спуски для лучшей прочности при боковых нагрузках. И фальш-лезвие, при желании которое можно заточить и также им работать. Гарда такая вот расписная. Упор. И вот такой вот приятный материал. Стабилизированный кап клена. Также пяточка тоже выполнена из мельхиора с подвесом. Такой нож доступен для заказа. Интересно, пишите. Также, друзья, напоминаю вам про розыгрыш такого замечательного ножа. Модель ножа называется Охотник. Цельнометаллический, full танк. Абсолютно бесплатно. Можете его выбрать любой за 3 простых действия, которые указаны в нашем ВК-сообществе.